После этого обвинений добавилось. Как решили его наказать судьи, давайте узнаем далее. Львовский апелляционный суд сегодня здесь решают, изменить ли размер залога для Петра Королюка. Директора госпредприятия Красиловский агрегатный завод задержали почти две недели назад в кабинете прокурора. На взятке тот якобы принес 23 тысячи долларов и 2 тысячи евро, чтобы откупиться от уголовной ответственности за кражу спецоборудования на заводе. Тогда суд оставил Королюка в СИЗО на два месяца с правом выйти под залог. Сегодня его адвокат просит уменьшить эту сумму с 30 миллионов гривен до 420 тысяч аргументы подзащитному нужны деньги на лечение стан здоровья и надзвычайного Поганий з доданих до матеріалів вважається, вбачається, що в грудні 2014 року удалена нирка з приводу раку, і відповідно на даний час є метастазування, що значно погіршує передіг перебіг хвороби. Прокурор настаєває, якщо королюка відпустити, он може скритися. Від крім взяточничества, його подозрівають в уголовному преступлінні. По версії слідователі директор з Завода вместе с руководством одной из воинских частей в Хмельницкой области похитили 30 спецкреплений для су 24 и планировали продать их в Индию. Петр Королюк все отрицает. Прокурор не преклонен. Залог 30 миллионов и точка. Деньги уверяет, у задержанного есть. Печатал в служебного кабинета, за местом проживания. Петра Володимировича вилучено понад 70 тисяч доларів США різної валюти. Наявність придбана у 2015 році з салону автомобіля марки BMW X5 вартістю 80 тисяч доларів. Наявністю ще трьох авто, один з яких 2012 року вартістю понад 30 тисяч доларів. придбанными земельными ділянками. 10 минут в совещательной комнате и коллегия судей оглашает решение. Відмовити в задоволенні апелляционной скарги захисника подозреванного Петра Королюка, адвоката Володимира Гурского. Решение суда Петр Королюк отказывается комментировать, как и вносить залог. То вы не будете вносить за Нет, у меня нет таких вещей. А это значит, что ближайшие два месяца директор завода проведет в СИЗО. Катерина Марченко, Кристина Гашенко, Юрий Голубинка, Подробности телеканал Интер Львов. Резко обострилась ситуация возле Мариуполя. Сегодня боевики установили рекорд по обстрелам в этом году, говорят в штабе. Враг открывал огонь более 30 раз. Добавилось. Как решили его наказать судьи, давайте узнаем далее. Львовский апелляционный суд. Сегодня здесь решают, изменить ли размер залога для Петра Королюка. Директора госпредприятия Красиловский агрегатный завод задержали почти две недели назад в кабинете прокурора. На взятке тот якобы принес 23 тысячи долларов и 2 тысячи евро, чтобы откупиться от уголовной ответственности за кражу спецоборудования на заводе. Тогда суд оставил Королюка в СИЗО на два месяца с правом выйти под залог. Сегодня его адвокат просит уменьшить эту сумму с 30 миллионов гривен до 420 тысяч тысяч. Аргументы? Подзащитному нужны деньги на лечение. Стан здоровья надзвичайно Поганий з доданих до матеріалів вважається, вбачається, що в грудні 2014 року удалена нирка з приводу раку, і відповідно на даний час є метастазування, що значно погіршує передік перебіг хвороби. Прокурор настаєває, якщо Королюка відпустити, он може скритися. Від крім взяточні його підозрюють в уголовному головному По версії слідувателі директор за. вместе с руководством одной из воинских частей в Хмельницкой области похитили 30 спецкреплений для Су-24 и планировали продать их в Индию. Петр Королюк все отрицает. Это же несовместимые не вещи и говорить, что я взял эти вырубы, чтобы их потом продать. Нам такого даже близко не было. Прокурор не преклонен. Залог 30 миллионов и точка. Деньги, уверяет, у задержанного есть. Під час служ... службового кабінету та за місцем проживання Петра Володимировича вилучено понад 70 тисяч доларів США різної валюти. Наявність придбана у 2015 році з салону автомобіля марки BMW X5 вартістю 80 тисяч доларів. Наявністю ще трьох авто, один з яких 2012 року вартістю понад 30 тисяч доларів. придбанными земельными ділянками. 10 минут в совещательной комнате и коллегия судей оглашает решение. Відмовити в задоволенні апелляционной скарги захисника подозреванного Петра Королюка, адвоката Володимира Гурского. Решение суда Петр Королюк отказывается комментировать, как и вносить залог. То вы не будете вносить за Нет, у меня нет таких вещей. А это значит, что ближайшие два месяца директор завода проведет в СИЗО. Катерина Марченко, Кристина Гашенко, Юрий Голубинка, Подробности телеканал Интер Львов. Резко обострилась ситуация возле Мариуполя. Сегодня боевики установили рекорд по обстрелам в этом году, говорят в штабе. Враг открывал огонь более 30 раз.